Следующим комплектом работают зашли 16 диски. Диски полностью песочили, поубирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить светлый европейский графит. Финальным этапом строим порошковым лаком. Прошел цикл печи, 16 диски выехали. По черной грунтовой подложке сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Дальше диски будем скрывать порошковым лаком. Прошел очередной цикл печи, 16 диски выехали под основным цветом. Сейчас идет процесс покрытия порошковым лаком. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 16 ремонтных дисков. В основном цвете светлый европейский графит. Все получилось хорошо, подписываемся на наш канал.